is Dante. Всем привет! Сегодня на ремонте ноутбук Acer. Моделька такая. С диагнозом не реагирует на кнопку включения. Сейчас я это продемонстрирую. Лампочки не горят, ничего не происходит. Включаем питание, вытаскиваем батарею. Откручиваем все винты под батареей. Откручиваем винт, который держит SD привод, и вытаскиваем его. Сняв эту крышку, видим под ней жесткий диск, Wi-Fi модуль и две планки оперативной памяти. Также под ней откручиваем винты. Все винты у нас откручены, и достаем жесткий диск, потянув его. Лопаткой отщелкиваем верхнюю крышку. И аккуратно ее поднимаем. Там имеется шлейф тачпада. Откручиваем винт клавиатуры и начинаем по одному вынимать из разъемов шлейфа. Аккуратно, чтобы ничего не порвать. Также видим пару выломанных гильз, которые нужно будет восстановить. Модель материнской платы у нас такая. Откручиваем пару винтов, которые крепят материнскую плату к корпусу ноутбука. И не забываем Wi-Fi модуль тоже вынуть. Разъем питания.
Проверяем напряжение на входе. Имеем 19 вольт. Проверяем после входных ключей, если у нас напряжение. Ничего не имеем, по нулям. Смотрим на входе, на выходе входных ключей. На входе имеем напряжение, на выходе нет. По линии B+, имеем короткое замыкание. Также проверяем наличие короткого замыкания на других основных дросселях. Его нет. Откручиваем систему охлаждения и снимаем процессор. Также снимаем планки оперативной памяти. Подаем на линию B+, 19 вольт и трогаем на плате, что у нас греется, какие элементы у нас греются. Выяснилось, что греется данный конденсатор. Выпаиваем его. Проверяем, ушло ли у нас короткое замыкание с линии B+. У нас ничего не звенит, короткое замыкание ушло. Также проверяем на снятом конденсаторе. Включаем питание к плате и проверяем, имеется ли у нас на линии B+, 19 вольт. Есть. Также на дросселях дежурки проверяем наличие дежурных напряжений 3,3 вольта и 5 вольт. Они у нас имеются. Устанавливаем на место процессор и оперативную память. Включаем кнопку включения к плате. Ищем на схеме номинал данного конденсатора. Его вычислить можно по транзистору, рядом находящемуся под названием PQ101.
Его параметр 200 микрофарад, 25 вольт. Их здесь два, они рядом одинаковые. Ищем на плате донора такой же, с таким же типа размером. Нашел на другой плате такой же конденсатор. Снимаем его, устанавливаем на нашу плату. Также наносим термопасту, новую термопасту на наши чипы, устанавливаем терморезину и устанавливаем систему охлаждения на место. Подключаем нашу плату к внешнему монитору, пробуем ее запустить. Картинка есть. Также подготавливаем под восстановление наши гильзы, зачищаем, делаем каркас под заливку клея, устанавливаем. Каркас под заливку делаю из пластилина. Мне так больше нравится, кому как удобнее. Вкручиваю винты, предварительно смазав их маслом каким-нибудь, чтобы клей не присох им. И заполняем все клеем. Вот у нас готовый результат. Собираем все на место.
в обратном порядке. Ничего не забываем. Пробуем включить. Лампочка загорелась. Снизу лампочки тоже. Видим картинку. Ждем запуск. Тестируем ноутбук. В принципе, все отремонтировано.